Да за свои рассказать эти вам курчата табака. Короче, приготовила я замариновала соль, перец, лимонный сок. Потом пожарила на топленом сливочном масле. И потом сделала такую намазку кинза с чесночком. И так намазала, еще на сковородке оставила так чуть-чуть прогреться с этой кинзой и с этим чесночком. Что я могу сказать? Ну, во-первых, я снега сейчас много туда на этот, нафигачила. Но, но я другое хочу сказать. <laughs> Стивен это зъяв, что только, ну, ляшечку, и так, что, ну, можно было ножичком отрезать. Все остальное руками вот так есть, вот так разбирать. Мы это делать не будем. Як би сказала моя мамка, не приспособлений до життя, Понімаєте? Оце рибу з косточками він їсти не буде. І оце куриця, ота, що тут косточки, оце перебирать бля. Ну, ну, отак. Сеніки світі. Потім, коли я здивилася жінку, що давно, давно ще в Кремлі була ще тільки YouTube почала дивитися, а вона щось з Австралії вийшла саму за австралійця. Я начала ей дивиться, когда у ней там еще было что-то там 10 20 подписчиков, и я ей смотрела, ну, может быть, она где-то с полгода вела свой блог, а потом забросила, так поняла, она ну, не выдержала хайтеров и бросила. Она это начала обсирать ей. Вот так много вот это хейтеры обламывают это людям может она что-то интересно, ну, дальше я рассказывала, люди это дивилися. Ну, короче, ладно, сейчас дело не об этом. И, в общем, этот это австралиец ее, вот это такая сама фигня. Она каже, он тоже рыбу не будет есть с косточками, и курицу, она каже, он вообще считает, что эта курица родилась уже грудкой. Вот это так само. Не, ну, он понимает, что целиком курица, она продается, ну и тут якобы австралиец понимает, но ну, он не будет есть вот что косточки вот это ломать, руками есть, это нет. Надо, чтобы была вот так вот ножичком отрезать и это дело здесь Так она рассказала, что когда курицу принесла целиком, ну и, и, и давай, короче, ее там разделывать по частям, а он ей сказал, что она живодерка, как это вообще, вообще это курица целая, боже, что это, а ты ее режешь. Сейчас я Данечку балкон открыли. Вот за, за, за Где-то в, в час, дня, там, в 12. заходить на балкончик і вот так и грится на этом на сонечку. Посадить минут 15 і все. Вот, короче, мы одну вчера съели, вторая осталась. Я цю вторую доїдала тут на камеру. але я ж кажу, що телефон. Ой, этот, не включила. Я хочу розказати вам, що Стивен зашмона записал еще на один класс, разговорный класс называется, ну просто для для разговора собираются люди, которые изучают английский которые хотят пообщаться. И вот сегодня я была первый раз, было шесть человек нас, учительница нам, нам раздае листочки там с вопросами и мы друг другу задаем эти вопросы. Сначала сидели за одним общим столом, потом столы разъединены и сидели за столом по два, по три человека. Потом мы менялись людьми, так столами менялись, чтобы поменять собеседника. Вот, и разговаривали. Одна пара семейная была муж с женой из Бразилии. И три девочки с Венесуэлы. Как оказалось, потом они с одного города даже. Но потом выяснялось, кто из какой там части города и город такой большой. Какой-то город большой. На 7 миллионов. Ну, и я же одна с Украины. И всем так интересно, что я с Украины, ну, как бы другая культура вообще, ну, с другого континента. Так интересно было побалакать. В начале рука мы что-то представились друг другу и рассказывали, кто откуда, с какого города. Как кого зовут. Тут есть тебе интересно мое имя не потому, что ну, оно как бы необычное, но все равно, если есть Валентина, то она пишется Валентина, а не Валентина на английском. И я когда говорю, что после буквы Т пишется Вай, то все вау, какое необычное имя. Вот. И у нас спрашивала, за кого там ты города, ты называешь? И она в этом, в компьютере находит, и на экран выводит, ну, твой город, что там есть в Википедии, какие картинки есть, и все смотрели на, на Кривой Рог, и там надо было, ну, о своем городе чуть-чуть рассказать. Ну, вот я рассказывала, что наш город самый длинный в Европе, 126 километров, но они не поняли, потому что в километрах, ну, то Ну, не в мілях. Ну, коротше, думаю, це не важна. Ну, найди в місті. Сказала, що це город металургічний, що це у нас шахти, що у нас металургії комбінати. Ну, Там ж картинки красиві в інтернеті, криворух красивий. Цікаво було пообщатися. Два години ділився рук, але він так швидко, полет... що це взагалі. Я навіть не заметила, як він почався і як він закінчився так швидко. все, все как-то говорили на одном уровне. Че так получилось, что нас собрали, я не знаю, ну, у всех одинаковый уровень по разговору. Ну, и там такие вопросы задаешь, твое хобби, там, если у тебя, ну, домашние питомцы, можешь рассказать. Понравилось, какие, какие фрукты вам нравятся? Это, недовго думаю, что я сейчас апельсины жру. Я говорю, мне нравится нейвал. О, давай этот нейвол. Говорю, только чтобы он был с Калифорнии, чтобы не Флорида, там не, не, Перу, а вот именно калифорнийские классные. Одна девочка, Камила, самая молоденькая, с Венесуэлы, говорит, а я лимоны люблю. Я каждому могу их есть без сахара и без ничего, просто лимоны же. А мужик той кажа, я все фрукты люблю. А его жена говорит, а я люблю авокадо. А учительница кажа, а как ты его ешь? Ну вот мы вот салатами, салатами или бутерброды делаем. Она кажа, я его ем просто с сахаром. Авокадо с сахаром. Стивен плакает, у него там сейчас конференция, митинг. А учительница потом спрашивает, а в Украине любят авокадо? «Ну, може, вони люблять, але він, це, це не наш фрукт. Він у нас ну як би дорого. Ну, не то, що буля, ну, ну Це наш не така, як, як на яблука, так скажемо. Да? тому він у нас ну не дуже популярний. Він є, люди їдять його, але це не найпопулярніший фрукт, який у нас в Україні є. У нас популярні яблука сливи, абрикоси. А, абрикоси удивили їх тут. Я не знаю, що вони їх удивили. У нас абрикосы ростуть, кажу вот так это, кругом и прям по вулиці везде абрикосы. Не буду я объясняю, что вот это введение блога це... учить тебя контролировать. Потому что, блядь, дае до каждого слова сейчас. Хотела сказать, что на Западной Украине, допустим, я не бачила абрикос. А мне сейчас напишут. У нас есть є... абрикосы. Хорошо. Вот. На карте Украину посмотрели. Обсудили, конечно же, войну. А в наши испаноговорящие, и они говорят Украина. А учительница, но и English говорит Украина. А потом она спрашивает, а я буду по-украински Украина. Украина, говорят, ой, ну, это... И как вам хорошо живется за чужой счет? Вас совсем не смущает, что вы живете за счет других, и совесть вас совсем не беспокоит? Нет, спасибо. А вас?